Я вожу туристические группы разных людей. Очень люблю природу. Сегодня меня дорога привела в ваш детский сад и вашу группу. У меня есть очень интересный туристический маршрут. Мне бы хотелось, чтобы вы со мной пошли. Я люблю не всех детей, а только тех детей, которые умные, сильные. И в любую помощь могут помочь своему другу, несмотря на то, что им тяжело. Есть среди вас такие ребята? дальше и больше, чем вы. надо отгадать загадку. Расскажите мне, ты идешь с друзьями в лес, а он за плечи твои в лес. Сам идти не хочет, он тяжелый очень. Кто это? Рюкзак. Рюкзак, правильно. Надо в походе очень много разных вещей, да? Но. А знаете, какие вещи нужны? Да. Да, расскажите, какие вещи. Спички. Спички, Спички. а еще? Фонарь. А тут тоже приготовлены рюкзаки, да? Да. Да. На самах есть разные вещи, правильно? Да. Давайте-ка мне сейчас с вами. Да. Это что ты положил? Компас. Да. Веревка. Вода. вода. А нет, нет. Воду. Нам обязательно может вода понадобится. Все взяли? Нет. Что еще? Вот складываем, да? Проговариваем, что мы складываем с вами. Друзья, куда и положили? И что и ты положила? Конфет. Конфеты. И спички и обязательно. А спички у нас в пакетике, да? Для чего они у нас в пакетике лежат? А для чего спичку нужную обжали? Ничего не да. оставили. Мы молодцы, мы рюкзак собрали. И получаем с вами по одному жетону. Жетоны мы получим. Это мы с вами дошли до следующего пункта. А кто это нас тут встречает? Здравствуйте, юные туристы. Здравствуйте. Меня вы узнали? Да. Я хозяин леса. Лесовичок. Если хотите пройти через мой лес, вам надо отгадать задание правила поведения в лесу. У меня есть картинки. Когда отгадаете все задания, получите жетон. Каждый получит жетон. Почему нельзя? Потому что звери. Еще. И могут испугать. Еще? Потому что они могут убежать, а маленькие птички останутся и не сможет продолжать бежать без еды. Хорошо. Нельзя обижать животных, да? Да. Все задания отгадали. Можете пройти через лес? Получаете жетон. Да. Так, где рюкзак мы были? Ребята, подходим смотреть карту. Куда же мы пойдем дальше? Сюда. В лесу мы были, да, правило. Вот, а что же здесь такое? Давайте отгадаем загадку. Все обходят это место. Здесь земля, как будто тесто. Здесь осока, кочки, мхи. Нет опоры для ноги. Где можно провалиться? горы. В горах можно провалиться. В болоте. В болоте можно провалиться, да? Наш следующий путь. Держим курс на болото. Опять строим. Это да Пройти. Ну пройти. Что, готовы идти? Аккуратнее, чтобы не свалиться в болото. Давайте. Будем хвататься вверх и руками ползти. В сторону берега. Поползли. Давай, Ираншой, ноги положи. Какая-то тут толп, да? Кто, Всем достанешь. А вот сюда. Ну-ка, отгадайте-ка загад. Если кто сломает ногу здесь, врачи всегда помогут, помощь первую окажут, где лечиться дальше скажут, что Больница. это? Больница. Больница. Следующий наш маршрут до больницы строимся. Пошли. Ребята. Здравствуйте. У вас что-нибудь произошло? Нет. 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 Ребята, а вот в походах всякое бывает. Могут быть какие-нибудь травмы произойти А вы знаете Умеете первую помощь своему товарищу оказать да. Сможете Да Давайте Давайте вы мне покажете Как вы это будете делать Вот у меня есть бинты Посмотрите Бинты есть Великий водорода Зеленка Йод Ребята кто знает что это Шкут. Шкут. Шкут, да. Ребята, а это что у нас? Шина. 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 Давайте предположим. У кого-то случилась резаная рана. Что мы должны сделать? Как вы думаете? Ее в самом начале нужно обработать. Вот от чем, ребята, как береки все правильно. Береки все обрабатываем вот, заматываем. Так, давайте, присаживайтесь. Вот я даю тебе бинт. А вы мне сейчас все покажете. Обматываем. Давай мы лучше вот так вот на руку сделаем. Согнив в локте. Опусти. Не надо ее держать. Вот, заматывай. Вот. Смотрите, вот что делать. Кто-то может голову забинтовать, ребятишки. Сильнее же Саша, надо делать. Вот. Туже, туже. Давайте я чуть, -чуть помогу. Так. Давай, Саша, держи. Вот. А вот. Ребята, счастливого пути До свидания. До свидания. До свидания. Ребята, давайте посмотрим, что же у нас покажет Нет, это у нас привал. Мы с вами, чтобы должны хорошо пройти все, мы должны еще и отдохнуть. Так что сейчас строимся и идем на привал. А? А, -а, -а, а? Можно руки? Давайте я вам чаю на а, -а, а Вот скажите мне, пока вы отдыхаете, вы знаете все, что у нас попадалось на пути? А да. сейчас 20 -20. Слушаем внимательно, Юля. Сашенька, присаживайся. Вот такая загадка. Когда с тобою этот дух ты можешь и здоровье шагать на север и на юг, на запад, на восток. Качается стрелка туда-сюда, укажет нам север и юг без труда. А такое? Он в погоде очень нужен, он очень трудный. Где это называется? Откотчино. Котелок Молодцы, а вот такое На привале нам помог тут сварить картошку Для погоды Он хорош Да с тобою не возьмешь Товаретка Спички А спички что разжигают? Что-то вам нравится? Костер Молодец Котелок от дождя я тебя укроет. А как спать не сладко. Что это? Палатка. Палатка. Молодцы, ребят. Ну что, вкусный чай? Да. Скажите, а какие съедобные ягоды? здесь сухая? Земляника. Земляника. Земля и а малина. Земля малина. Еще какие бывают? Ну, ребята, какие еще бывают? Смородина. Смородина. А, Ежевика. Техника. Молодцы. А какие вы лекарственные травы знаете, которые в лесу бывают? Травы никакие не знаете? Подорожник. Подорожник есть. Крапива. Крапива тоже лечебная трава. Который... Лисичка. Лисичка. Маслята. Маслята. А еще? Белый Сыроежки, гриб. Сырой, сырой ешки, белый гриб. Нам Юля сейчас скажет, какой он Молодцы. Давайте мы рюкзаки не будем свои распирать. Печенье доедаем. Все загадки вы за загадки получаете свой последний пятый жетон. oh.

Ура! Ну вот вы все прошли задание, и сделали. У все...